Бывший помощник Дональда Трампа плевать хотел на претензии Казахстана. В Штатах продолжается суд по обвинению скандального бизнесмена российского происхождения Феликса Саттера. Когда-то давно он консультировал действующего президента США по сделкам с недвижимостью, но известен стал своими судами с Казахстаном. Его обвиняют в отмывании денег Мухтара Аблязова и Ильяса Храпунова, сына бывшего акима Алматы Виктора Храпунова. Якобы он чистил для них миллионы через операции с элитной американской недвижимостью, в том числе с помощью покупок апартаментов в шикарных небоскребах Трампа. Но тут стоит сказать, что акимат Алматы и БТА Банк, вернее то, что от него осталось, давно пытаются выбить из этого мутного американца хоть какие-то деньги. Вроде как прошлым летом Нью-Йоркский суд обязал Саттера выплатить 32 миллиона долларов, но на днях дело вернули на доследование. В общем, история там запутанная, но нам она дала повод вспомнить о личности, пожалуй, одного из самых скандальных акимов Алматы. Ну и самого хитрого, это точно. Действительно, Храпунов мало того, что умудрился вовремя убежать из Назарбаевского Казахстана, так еще и благодаря выведенным деньгам комфортно обосновался на Женевском озере. О Храпунове можно услышать самые противоречивые мнения. Кто-то считает его откровенным ворюгой, но есть даже такие, которые называют его жертвой назарбаевского режима. Но, пожалуй, больше тех, кто считает Виктора Вячеславовича одним из ключевых звеньев этого самого режима Назарбаева. Так кто же он на самом деле? Коррупционер, оппозиционер, соратник Назарбаева или же его жертва? Давайте попробуем разобраться с помощью наших экспертов, которые по-разному оценивают Храпунова. Алматы Виктор Храпунов руководил с 1997 года по 2004 и был самым долгим акимом в истории южной столицы. И многие его помнят в первую очередь за аферы с алматинской землей. Это было время, когда экономика в Казахстане развивалась бурными темпами. В страну повалили шальные нефтедоллары. Ну и алматинская земля в момент стала буквально золотой. Именно во время правления Храпунова участки, расположенные в самых престижных районах южной столицы, за бесценок уходили частникам. С Храпуновым также связывают незаконную продажу объектов недвижимости, в этом числе даже аэропорт. Был ли Храп, как многие его называли, сам инициатором всех этих схем или лишь частью налаженной назарбаевской воровской системы? Тут мнения расходятся. Но точно известно одно. Члены его семьи успели прибрать к рукам многомиллионные активы, а затем экстренно эвакуировались за рубеж в Швейцарию. По поводу побега Храпунова тоже нет однозначного мнения. Кто-то считает, что он недостаточно делился с Назарбаевым. Кто-то уверен, что роковую роль сыграли его родственные связи с Мухтаром Аблязовым. Мол, из-за него Виктор Вячеславович и попал в опалу. Так или иначе, сейчас Храпунов живет на берегу Женевского озера и не бедствует. И почему-то считает себя оппозиционером, жертвой жестокого назарбаевского режима. В Казахстане на него и его жену Лейлу заведено более 20 уголовных дел. В 2018 году бывшего градоначальника Алматы заочно осудили на 17 лет, его жену на 14. Мы попытались разобраться в обширной биографии Храпунова и пролить свет на некоторые фрагменты его жизни. Как вы охарактеризуете политический путь Виктора Храпунова в принципе в целом? Видите как, он вообще начинал с элементарных азов. Он закончил техникум, насколько я помню, он закончил энергетический институт и начинал практически он с простого советского рабочего, чернорабочего начинал. И он прошел весь путь от простого рабочего до главного инженера крупнейшего энергетического предприятия. То есть, по сути своей, он инженер-энергетик. Он прошел все, что по тем временам можно было быть. Его карьера, она была в рамках, скажем, вот советской схемы роста, она была классическая, она была для него, скажем так, самая идеальная по советским коммунистическим понятиям.
Естественно, в те 90-е годы мы помним, кто люди постарше, помнят, что это были за годы. Это были тяжелые годы, особенно были годы продовольственного и энергетического кризиса. И в это время, естественно, Назарбаеву нужно было каким-то образом выжить самому в той ситуации, чтобы его толпа не снесла. И он начал охоту, скажем так, вот, на специалистов, на кадры, на высококвалифицированные кадры, которые могли выправить ситуацию. И вот здесь выбор пал в числе многих прочих, не только на Храпунова, а вообще в числе многих прочих его выбор пал и на Храпунова в том числе. И тем самым Назарбаев стал формировать уже команду и более-менее и не только из тех, кто ему как бы подлизывался, что ли, ну, так как-то грубо говоря, но и те, кто должен был быть черной лошадкой, кто должен был работать. Вот. Естественно, когда у Храпунова стало все получаться, когда ситуация начала выправляться, когда с Алматой многие проблемы в Алмате стали решаться, уже в этой ситуации Назарбаев решил Храпунова подмять под себя, так сказать, под свою уже внутреннюю политику, чтобы он подчинялся ему, чтобы он выполнял его волю, волю его семьи и ближайшего окружения. И вот тут-то как раз начинается самое интересное. Каждый аким Алматы, он чем-то запомнился жителям города. Кто-то ремонтирует новые бордюры, а кто-то раздает земли. Вот, яркий пример – это Виктор Храпунов. Но такой вопрос возникает, почему именно он это сделал, почему именно он отличился тем, что раздавал земли с барского плеча? Ну, вы знаете, алматинская земля, она в 90-е годы большой ценности не представляла. То есть реально спокойно можно было купить любые участки вокруг Алматы. Ну, интересная земля была она в южной части. Юго-восточная, юго-западная, выше Аль-Фараби, если считать, прямо на юг смотреть. Вот. А эта земля была всегда в такой легкой цене. То есть в 90-е годы она $1000 за сотку свободно продавалась. Середина 90-х можно было купить. Когда акимом пришел Храпунов, Виктор, то это был 97-й год, лето. То есть все равно экономика еще была не в очень хорошем состоянии. Кризис был азиатский 97-8 года. Он распространился и на Казахстан в том числе. Тенге сильно упал, обесценился. Вот. И подъем начался нулевые годы. Нулевые годы. Акимом Храпунов был до декабря 2004. Он был самый долгий аким, 7,5 лет. И самый, наверное, один из самых бестолковых акимов. Реально один из самых бестолковых. То есть ничем он не запомнился положительным. В отрицательном плане, да. Даже раздача земель, и когда цена на землю стала расти в связи с тем, что нефть поднялась, она стала $20-30 за баррель, а к 2007 году она уже была 140. 140, представляете? Скачок был потрясающий. И в 2007 году земля на пике выше Аль-Фараби, участки земли, если там за 10 лет до этого можно было купить за $1000 сотку, то на пике продавали $250 тысяч за сотку. Рост был колоссальный. 250 раз. Это вообще невозможно представить. Такого больше не будет в истории. Вот. И вот это золотое время пришлось на правление Храпунова. 3-4 год где-то цены очень сильно шли вверх. И уже пришел и Мангадалит Исмагамбетов, как говорится, тоже золотые сливки все снимал. А супер участки, это которые вот Коктюбе, по Дастык вверх, по выше Аль-Фараби вверх, если смотреть, на юг. Если мы смотрим на горы, а так на юг. Вот. И смотреть западную часть, да, юго-западную, то это были суперземли, очень дорогие. Вот как раз на правление Храпунова на несколько последних лет они пришлись. Поэтому он, наверное, и запомнился кому-то как раздаватель земель. Но он еще раз не раздавал, он их продавал как свою собственную. Угу. То есть за то время, что Храпунов был акимом Алматы, он распродал львиную долю алматинских земель. Ну вот вы сказали, что в частности это земли, которые находились в предгорьях Алматы, верно? Да. Это лакомые кусочки. Вы правы. Угу. Кому он их продавал? Кому продавал? Все набирали. Все, кто хотел, все набирали. Естественно, у кого были деньги.
Очень много чиновников, коррупционеров, очень много, естественно, представителей бизнеса, ну, которые заработали сами деньги, да, и имеют право приобрести землю. Но, понятное дело, земля в свободном обращении не была, к сожалению. То есть земля была, она или в государственной собственности муниципальной, алматинской, вот ею торговали, как говорится, цена, которая была официально там, она в несколько раз была занижена, естественно, остальное шло взятками в карманы. То есть это такие большие деньги, большой кэш. То есть вот такой тоже бизнес был у этих людей. Вот. Понятное дело, что основной доход шел от торговли земли и какими-то объектами недвижимости, которые оставались в государственной муниципальной собственности. Какие-то здания, какие-то сооружения, какие-то недостроенные конструкции. Все это потом продавалось, перепродавалось. Он не был политиком никакого масштаба. Он был исключительно технарем, исполнителем, причем эффективным, надо это признать. Он был менеджером. Единственное, что, я думаю, Храпунову сильно как раз мешало, это то, что другие люди занимались политикой. То, что его руководители, то, что его соседи занимались политикой, это ему мешало. То, что семья Назарбаева занималась политикой, это ему сильно мешало. От него требовали такие вещи делать, которые нормальному человеку в голову прийти не может. И вот я знаю, допустим, ему того меняют и продажу типа аэропорта, и там Трахтепель каким-то образом был приписан, и то, что вот он в Алматы в предгорьях, значит, запретные зоны отдавал под застройки. Ну, если хорошо разобраться, да, как раз под застройки эти земли брали именно члены семьи Назарбаева, самого Назарбаева и ближайшего круга Назарбаева. Я не снимаю с него ответственности за все, что это произошло, потому что в таком случае, если бы он был до конца честен и предельно, скажем, откровенен сам перед собой, он должен был просто покинуть этот пост и уйти в отставку. Но, тем не менее, раз он это сделал, то есть раз он не покинул пост, раз он не остался, наверное, доля ответственности на нем тоже какая-то лежит. Уйди он в отставку, откажись он выполнять, его просто-напросто по тем временам могли бы посадить в тюрьму, его могли бы просто раздеть до нитки, его могли бы, в конце концов, убить, нанести там какие-то тяжелые последствия для увечья членам семьи. Тогда это было популярно, мы знаем, Назарбаев это очень активно практиковал. Ну, вот сейчас какие предприятия за Храпунова можно сказать? Это Храпунова, это там. Мы не можем. Мы можем сказать, какие предприятия, вот, допустим, Назарбаева, там, Кулебаева, Дариги, Алии, там, ближайших этого окружения, там, Киеву, Масимова, Тасмагамбетова и прочее, да? Мы можем сказать. Вот, и это у всех на слуху, и никто как бы особо в секрете это не держит. Какие компании, предприятия у Акимов, их жен, да? А так разобраться, что у Храпунова? Я не знаю. И я думаю, вряд ли кто скажет, что у Храпунова там какие-то месторождения в Казахстане, там какие-то крупные там энергетические объекты, хотя он был министром энергетики. Вот. У него там какие-то крупные земли в Алмате, там стадионы, ипподромы, там рынки, базары. Этого ведь ничего нету. Поэтому я думаю, что в этом плане, конечно, Храпунов был гораздо на 2 порядка порядочнее, чем все остальные, которые были возле Назарбаева и его окружения. Все-таки он специалист высокого класса, высокого полета. Все-таки надо отдать должное. Я не хочу его обелять, не хочу говорить, что он святой. Но как специалист надо отдать ему должное. Он действительно специалист высокого класса. Вот также шли громкие разговоры о том, что Виктор Храпунов одним росчерком пера переписывал земли на своих родственников, в частности, на свою жену Лейлу. Как вы считаете, такое может быть? Легко. Не только на нее, на своих дочерей, на ближайших родственников. Торговал землей, как хотел. Вот у меня лично был с ним скандал, у меня до этого нормальные с ним отношения были. Вот. Мы собирались строить торговый центр «Рамстор». У меня было 2 участка земли. Один был участок земли, это где Кабанбай-Батыра и Аблайхана. Это где столичный центр возле гостиницы «Алмата». И вдруг Виктор Храпунов говорит: Булат, зайди, надо переговорить. Я захожу. Ты знаешь, говорит, семья
Назарбаева, попросила участок на Аблайхана и Кабанбай-Батыра, где столичный центр, там был раньше цветочный базар. Я ему говорю, кто, для каких целей попросил? Я не могу сказать, вот так пальцы сделал, я не могу сказать, Булат, надо этот участок передать нам, мы там сами его передадим семье. Я говорю, хорошо, точно, семья, да, все, обсудили, обговорили. Я думаю, у нас участок есть хороший. Турки согласны были, чтобы мы и там построили. И вдруг я через какое-то время узнаю, что одни мои знакомые взяли этот участок. Я встречаюсь, говорю, ребят, что за дела? А вот так и так Храпунов нам сам предложил. Естественно, они дали ему взятку. Я тут же звоню Храпунову, помощнику, приезжаю, он понял, в чем дело, перепуганный. А у него там полная приемная народу, замы его, акимы районов собрались. Якобы он не сможет меня принять. Я говорю, пошел к черту помощник. Пинком дверь открыл, захожу и на него жестко наехал, на Храпунова. Вы, говорю, извините, подлец. Вы обманули меня, сказали, что семья, а оказывается, вы взяли взятку у таких-то, таких-то людей. Нехороший человек вот так поступил. То есть он торговал, обманывал, шел на любые нехорошие вещи. Я думаю, таких участков было сотни в Алматы только. Если говорить о взаимоотношениях Виктора Храпунова с семьей Назарбаевых, какие эпизоды можно обратить внимание? На самом деле эпизодов много. То есть бытность его именно акимом города, очень много земель было передано, так или иначе, окружением господина Назарбаева, которые на тот момент практически, можно сказать, что владели страной на тот момент. И Храпунов был, скажем так, одним из тех, кто проводил его волю Назарбаева. Сам Храпунов и его жена сейчас регулярно светятся в интернете. Лейла Храпунова предстает в образе элегантно, красиво стареющей европейской дамы. А в 90-х она, тогда еще Лейла Бекетова, была простым ассистентом режиссера на казахском телевидении. Но после удачного брака быстро встала во главе казахского телевидения, а потом боссом гремевшего тогда телеканала ТАН. А сам Храпунов в те полуголодные времена не стеснялся вести светский образ жизни. То он появлялся на скачках, то посещал художественные выставки и общался с бомондом. Особенно умиляли семейные съемки, на которых их общий малыш возился на коленях у родителей. Пить хочу. Попробуй ты меня поднимешь. Но в итоге экс-акима Алматы в суде признали виновным в огромных хищениях. Дело Храпунова насчитывает 400 томов. Обвинительный акт прокурор зачитывал 4 часа. Список объектов впечатляет. Это и предгорье Алматы, и помещение в аэропорту, и дом приемов МИД, и поликлиника ветеранов, и зоны отдыха, дубовая роща, лесная сказка, многочисленные земельные участки в водоохранных зонах, квартиры в золотом квадрате Алматы и так далее, и так далее. Это лишь те объекты, которые удалось обнаружить следствию. В своих заграничных откровениях новоиспеченный оппозиционер Храпунов утверждал, что делал это все якобы помимо своей воли, исключительно под давлением семьи Назарбаевых и их приближенных. Он даже выпустил книгу «Я обвиняю» о диктатуре Нурсултана Назарбаева. Однако факты – вещь упрямая. Мы собрали для вас несколько самых интересных, на наш взгляд, кейсов, связанных с Виктором Храпуновым. Давайте пройдемся по Алматы и посмотрим, что мы потеряли. Мы приехали к строящемуся жилому комплексу «Дубровка». Это место алматинцы также знают как бывший дом Виктора Храпунова. Когда-то эти земли были муниципальными. В 1996 году Шалбай Кулмаханов, который тогда был акимом Алматы, отдал эти земли под строительство резиденции акимата. Спустя год уже новый градоначальник Виктор Храпунов создал на базе резиденции учреждение Алматы Демалыс. Здесь должны были принимать важных гостей акимата и маслихата. Впоследствии у Алматы Демалыс возникли финансовые сложности. Этим решил воспользоваться Виктор Храпунов. Он приказал своим людям создать компанию «Алтай»,
которая вошла в список учредителей Алматы-Демалыс. Через некоторое время Алтай покинула этот список, а ее место заняла компания, аффилированная с женой Виктора Храпунова Лейлой. То есть путем мошеннических схем Виктор Храпунов прибрал к рукам государственную часть акций Алматы-Демалыс. Позднее эту землю распродали в частные руки. В газете «Время» писали, что на одной только этой сделке чета Храпуновых обогатилась на более чем 1 миллиард тенге. Если говорить о захвате и незаконных продажах земель в здании Алматы, с какими эпизодами можно связать бывшего акима Храпунова и о каких эпизодах вы знаете? Ну, здесь мне на ум приходит несколько эпизодов. Один из них – это у нас торговый центр «Пассаж», что находится на Жибек-Жолы, да, когда в бытность именно господина Храпунова акимом города, он именно выдавал эту землю. Кому он выдавал? Он выдавал ее Оскару Кулебаеву, да, то есть отцу Тимура Кулебаева, это первый пункт. Вот, а что было построено? Если мы посмотрим на 15-й год, да, то есть он был построен, по словам Лейлы Рамазановой, был построен с нарушением строительных и противопожарных норм. Да, то есть даже если сейчас вы посмотрите, там доступ к пожарным машинам закрыт и так далее, и так далее. И в 2015 году, между прочим, как раз и пожар случился там. Вот. Но тогда его удалось Министерству по чрезвычайной ситуации нашим доблестным пожарным локализовать этот пожар вовремя, то есть и не случилось большой беды. Можете поподробнее рассказать о продаже участков земли Виктором Храпуновым отцу Тимура Кулебаева? Оскар Кулебаев это наш министр строительства был в свое время. Вот. И каким образом он получил землю, и опять же, да, то есть по слов Лейлы Храпуновой, это было указание администрации президента. Господин Оскар Кулебаев, будучи сам строителем профессиональным, первым строительным страны, построил в нарушении. Да. Опять же, да, ну, мы все понимаем, что был очень большой административный ресурс, действительно, да. И при господине Храпунове это здание было введено в эксплуатацию. Опять же, да. Вот. Я говорю, там далеко за примером ходить не надо. Сейчас пройдите вокруг пассажа. А если там будет пожар? В октябре 2002 года Храпунов подписал постановление, в котором он поручил продать комплекс «Дубовая роща», расположенный в Государственном природном парке Медеу. Несмотря на то, что природные зоны являются особо охраняемыми объектами и не подлежат приватизации, этот комплекс оказался в частных руках. Победителем тендера стала компания «Гульмира», учредителем которой был племянник Виктора Храпунова Сергей Стряпчев. Дубовая роща досталась родственнику акима всего за 1,8 миллиона тенге. Спустя год после приватизации земельный участок площадью почти 4 гектара был продан за 28 миллионов тенге. И снова покупателем была та же компания «Гульмира». В 2005 году комплекс и земля были перепроданы за 45 миллионов тенге, а выручка от сделки была переведена на счет другого племянника Храпунова. Помимо этого, Храпунова подозревают в незаконной продаже участка с целебным источником в Алматы, аффилированной компанией «Таза Булак». В 1999 году аэропорт Алматы охватил пожар. Тогда сгорел терминал площадью в 9 тысяч квадратных метров. Аким города Виктор Храпунов приказал построить новый терминал, и это стало началом новой коррупционной схемы. Спустя почти 20 лет выяснится, что акимат задолжал строительно-монтажной компании «Имсталькон» 330 миллионов тенге. И для того, чтобы погасить этот долг, была организована следующая схема. Виктор Храпунов отдал компании «Имсталькон» 2500 квадратных метров в новом здании аэропорта. И на этих площадях были построены объекты коммерции. Впоследствии, в 2023 году, суд признал сделку между акиматом и компанией незаконной. Выяснилось, что никакого долга вообще не было, а Имсталькон продал полученные активы компаниям, которые принадлежали Лейле Храпуновой. Одно из таких громких дел, в которых также фигурирует имя Виктора Храпунова, это собственность аэропорта Алматы. То есть в 1999 году там был пожар. После пожара его дальнейшая история этого аэропорта, то есть то, что его передавали то в одни руки, то в другие, тоже весьма запутанно, и отследить это очень сложно, вот эту всю схему. Какое отношение к этому имеет Виктор Храпунов? Ну, это была тогда муниципальная собственность, городская. И сгоревший аэропорт хотели построить. Акимат выделил 10 миллионов долларов так, на строительство аэропорта. Но эти деньги, а тогда
И сейчас есть, и тогда были мошенники. Мошенники с разных стран, особенно, я помню, были с Нигерии, черные ребята, которые предлагали разные схемы. То есть ты положи на счет где-то якобы в Швейцарии 10 миллионов долларов, тебе дадут кредит 50. И Храпунов на эту удочку попался. Виктор Храпунов, его, видно, убедил кто-то. Все, Виктор Вячеславович, кладем 10 миллионов долларов, на следующий день на счету у вас будет 50 миллионов долларов. Вот так эти деньги пропали. 10 миллионов долларов на аэропорт. Был скандал, куда делись деньги, еще что-то. И потом пришлось с республиканского бюджета правительству выделять, по-моему, миллионов 30 долларов на строительство аэропорта. Ужасный, вы помните, если был терминал, страшный, позорный вообще. Вот. А потом владельцем аэропорта, понятное дело, кто стал? Тимур Кулебаев. Тимур Кулебаев стал владельцем аэропорта, и в 2020 году, в апреле-мае месяце, он его продал за 430 миллионов долларов. Спокойно продал. Но что в первую очередь мне приходит на ум, это строительство СПА-центра «Люксор», что под Аскотверх находится. Напомню, что те земли, они принадлежали в свое время Министерству обороны. Там жили наши военные пенсионеры. И каким-то образом эта земля досталась, в бытность, опять же, господина Храпунова, досталась именно Алие Назарбаеву. И там было общежитие именно ветеранов и военных Министерства обороны. Их выселяли, причем принудительно, там, через суды и так далее, да. И построили вот этот элитный центр. Больше всего раздражает тот факт, что помимо вот этого пассажа, давайте так, как можно было, да, относиться к нашим военным, что пришлось построить, передать земли госпоже Алие Назарбаевой, да, выселить наших военных, снести это здание и построить какой-то спа-центр. Это же наши военные. Если мы к своим ветеранам так будем относиться, о каком сильном государстве может идти речь? По имеющейся информации, она уже второй-третий год пытается его продать. При этом цена 25 миллионов сейчас упала до 5 миллионов, и никто не хочет связаться с этим займом. Вот именно на фоне всех вот этих скандалов и так далее. А это уже дом верницкого купца Гаврилова, памятник истории и культуры государственного значения. Но на заре 2000-х этот дом переходил из рук в руки, и немалую роль в этом сыграл Виктор Храпунов. До перевода столицы в Астану в этом доме находился дом приемов в Министерстве иностранных дел. В 2000 году здание передали на баланс Акимата, и тогда уже по отработанной схеме Виктор Храпунов создал в этом здании дом приемов Акима города Алматы. Спустя полгода его сделали закрытым акционерным обществом. С легкой руки Храпунова этот дом продавали дважды. Первый раз в 2002 году за смешную цену 10 миллионов тенге. Спустя 2 года уже за 280 миллионов. Сейчас в этом здании находится ресторан и молодежное сообщество. Храпунова также обвиняли в том, что он спокойно распродал исторически важные объекты в Алматы, например, дом приемов МИД, поликлинику для ветеранов Великой Отечественной войны. Вы что-нибудь об этом знаете? Какие еще исторически важные объекты он распродал в Алматы? Я думаю, их много, наверное. В любом случае он продавал. Понятное дело, он делился. Это не так, что в Астане, или тогда еще столица была здесь, столица уже переехала в Астану, бывший Целиноград, Акмола, да? Стала Астаной. И вдруг там сидят и дают Виктору: воруй, делай, что хочешь. Типа ты князь местный. Нет, такого нет в Казахстане. То есть он какую-то долю сразу отдавал наверх. Премьер-министру часть, наверное, часть шла президенту. То есть Виктору не дадут просто сидеть и так вот. Все знают, что, оказывается, Виктор сейчас самый богатый или один из самых богатых бизнесменов Казахстана будет, да, людей. Естественно, не бизнесменов, но он бизнесмен, как говорится, с должностью. А как вы считаете, правительство тогда могло знать об его этих делах? Знало абсолютно. И правительство, и президент все замечательно знали. Все были в доле, все где-то каким-то образом имели к этому участие. Так что это не так, что Храпунов сидит и власть, как говорится, никому не подчиняется, ни премьер-министру, ни президенту, ни руководителю администрации президента. Все было согласовано. Он даже когда уезжал, просто так не разрешат уехать, просто так не разрешат вывести. Это тоже, как говорится, было договоренности с тем же Назарбаевым,
По моим сведениям, от 100 до 200 миллионов долларов он отдал в Астану, в Акарду, чтобы ему разрешили выехать. У него были планы уже сваливать из страны, должность ему уже радости не приносила, денег было много наворованных, поэтому он уже уехал, и где-то, наверное, в 2007-2008, в конце уже, в начале 2008 стали говорить о том, якобы он что-то там раздавал. Они все это прекрасно знали, он уже уехал, достать его было невозможно. Ходили слухи, что, сбегая из Казахстана, Виктор Храпунов увез с собой на самолете сотни миллионов долларов в виде барахла и чистого кэша. Обустроившись на берегу Женевского озера, Виктор Вячеславович стал оппозиционером, борцом за справедливость. Выглядит все это довольно комично, учитывая то, что на родине Храпунов когда-то входил в ближний круг первого президента. Если верить воспоминаниям Храпунова, сам он воровать не хотел, но якобы не смел ослушаться Назарбаева. Проблема в том, что выглядит это все сомнительно. Очень многие откровенные ворюги после того, как бегут из своих стран, пытаются предстать борцами с кровавым режимом. Вспомните Рахата Алиева, который после скандала с убийством банкиров резко сменил прическу, нацепил бабочку и стал направо и налево раздавать интервью либеральным СМИ. Или последний скандал с российскими банкирами Железняком и Леонтьевым, которые сначала украли деньги вкладчиков, а потом с помощью наследников Навального из ФБК пытались предстать борцами с кровавым путинским режимом. Вообще, отмывание репутации – это такая известная практика для ворюг, бежавших из авторитарных стран. Это первое, что посоветует любой западный адвокат своему клиенту, который утащил из страны и от вчерашнего хозяина сотни сомнительных миллионов. С середины 2000-х имя Храпунова начали склонять на все лады. Внезапно для казахстанских органов выяснилось, что он коррупционер и казнократ. В 2018-м ему влепили 17 лет заочно и лишили всех государственных наград. Но Храпунов не расстроился. Еще раньше он также внезапно превратился в борца с кровавым назарбаевским режимом. А его сын, оказывается, очень успешный и талантливый бизнесмен-девелопер. В какой-то момент Храпуновы даже входили в 300 самых богатых семейств Швейцарии. Давайте посмотрим, как о талантливом бизнесмене рассказывало местное телевидение. C'est les premiers millions. C'est toujours ça qui est... Après 1 million, Kazakhstan, Russie, des pays comme ça, c'est pas très difficile de gagner 100 millions, 200 millions, 300. C'est les premiers millions qui comptent. Et nous, on peut prouver que c'était avec vraiment dur travail. Это Ильяс Храпунов и его супруга Мадина. В свои 26 лет этот казахстанский бизнесмен управляет семейным состоянием, которое оценивается в более чем 400 миллионов долларов. Он президент компании Swiss Development Group, и у него есть много проектов, которые он хочет реализовать в Швейцарии. Например, здесь, на высотах ВВ, где он обновляет старый замок, отель Дю Парк, который он выкупил за 15 миллионов франков. Je vous souhaite bienvenue dans notre appartement de témoin. Là, vous voyez une magnifique vue sur le lac Léman. Un dressing pour l'homme qui doit être un petit peu plus petite que celle de la femme. Чтобы продать эти престижные апартаменты, его компания пригласила за большие деньги журналистов со всего мира. Вот группа китайцев, которая рада познакомиться с молодым казахским промоутером, живущим в Швейцарии. Je me sens comme à la maison et je pensais que je peux faire beaucoup ici. Il y a surtout un niche que j'ai trouvé était vide, c'est celle-ci de résidence hôtelière ou des hôtels de haute gamme. Храпунов мыслит крупно – инвестиции в ВВ, а также в САСФ и напротив штаб-квартиры ООН в Женеве. Но его самый крупный проект – трансформация общественной бани пляжа Женевы. Он мечтает о развлекательном комплексе с отелем, магазинами, музеем и даже с аквариумом. Мечта, которая стоит 147 миллионов франков.
Но где же этот молодой казах находит средства для своих амбиций? Moi, tout simplement, c'est affaire de famille. C'est ma mère qui m'a donné les premières, je dirais, coups de main en donnant 10 millions de francs suisses pour commencer. Et pour expliquer, ma maman, elle a fait l'argent tout début à partir de URSS encore. Состояние Храпуновых затем только росло, миллион за миллионом, во времена казахской независимости. C'était, je dirais, mon vision de ma mère. Au Kazakhstan, en 2004, il y avait un grand, énorme boom en matière première qui a poussé aussi le boom pour l'immobilier. Et en fait, il était comme un visionnaire qui a investi au bon moment, au bon endroit, et est sorti aussi à bon moment avant les crises. Здесь он празднует свадьбу своего сына в Женеве. Лейла Храпунова сделала себе состояние в медиа, на недвижимости и в сфере люксовых товаров. И она вместе со своим мужем обосновалась в 2007 году в Женеве. На этой роскошной вилле за 32 миллиона. Куда нас не пустили. Но разбогатеть в Казахстане получается не у каждого. Журналистка Лира Байзетова знает все детали кумовства по-казахски. Ее статьи о счетах президента Назарбаева в Швейцарии заставили ее найти убежище в Женеве. Естественно, если бы Лейла Храпунова не была женой Виктора Храпунова, она бы не смогла заработать миллионы долларов, потому что в Казахстане невозможно заниматься честным бизнесом. Заниматься бизнесом могут только те, кто имеет родственников на высокопоставленных должностях. Именно таким образом Храпуновы заработали миллионы, а затем уехали. Виктор Храпунов и его супруга Лейла признаны виновными в создании преступной группы. В мошенничестве, взяточничестве им также инкриминируют присвоение и растрату веренного чужого имущества и превышение служебных полномочий. Ущерб, который семья экс-акима нанесла одному только Алматы, оценили на сумму в более 300 миллионов долларов. Храпуновы фигурируют не только в делах, которые рассматривались в судах Казахстана, но и в США и Великобритании. Если верить судебным материалам, он один из самых коррумпированных чиновников за всю историю независимого Казахстана. Храпунова не раз вызывали на допрос в Казахстан, но он так и не приехал. И, скорее всего, не приедет. Можно говорить сколько угодно о проделках Назарбаева, но вину с Храпунова как будто это не снимает. По мнению следователей и судей, он похитил миллионы долларов, присвоил и перепродал земли, принадлежащие казахстанцам. Это происходило не только в Алматы, но и в Восточном Казахстане, где Храпунов какое-то время был акимом. То есть вы считаете, что Виктор Храпунов был жертвой обстоятельств? Ну да, он был, конечно, я его не делаю святым, конечно. Я думаю, что он, наверное, тоже где-то пользовался этими обстоятельствами, наверное, и в корыстных целях, не исключаю, потому что мы же знаем, что вот когда он выехал за границу, это было примерно где-то 2007-2008 год, наверное, примерно, я не помню уже, да, значит, вот в нашем кругу, вот таком узком кругу, вот, которые были в оппозиции к Назарбаеву, ходила информация, что он как бы имеет капитал 660 миллионов долларов, из них 60 миллионов долларов, значит, он в виде отступных отдал Назарбаеву, при этом как бы, ну, сказав, что у него там не совсем 660 миллионов долларов, и Назарбаев как бы с миром его отпустил, езжай. Но потом, значит, проходит какое-то определенное время, и доброжелатели, в кавычках, того же Храпунова идут к Назарбаеву и докладывают, что он, уважаемый Ельбасы, вас обманул, что он должен был вам больше дать. И вот с того момента начинается уже попытка возбуждения уголовных дел, экстрадиции, подать его сюда, доставить его сюда, отдавайте его ко мне, к моему ногтю. Вот, то есть началась вот эта вот кампания по травле Храпунова. Ну, плюс еще он, мы знаем, там породнился где-то примерно в те же годы, наверное, я думаю, породнился с Мухтаром Аблязовым. Вот, и, естественно, все это оставило свой такой след, что ли, у Назарбаева в душе.
И он начал ему мстить, преследовать, и чтобы наказать его. Ну, по своим, конечно, понятиям, по преступным, по назарбаевским понятиям, наказать Храпунова. После того, как они уехали из Казахстана, Виктор Храпунов и его семья, они начали говорить о том, что они всегда были оппозиционерами, о том, что у них левые взгляды, и о том, что в Казахстане вот такие-то дела творятся, и они были против этого режима. То есть как вы можете это прокомментировать? Конечно, нет, никогда он в оппозиции не был. Ясное дело, выборы 99-го года парламентские, они там фальсифицировали. Президентский Храпунов здесь, как мэр Алматы, давал максимальный результат за Назарбаева. Это все руками Храпунова. Он здесь фальсифицировал, подбрасывал, заставлял эти избирательные комиссии подбрасывать в прямые фальсификации. Поэтому Виктор Храпунов был всегда одним из, как говорится, винтиков в этой системе Назарбаева, который делал все, что скажет. Выехал с наворованными деньгами, теперь он оппозиционер. Понятное дело, никакой оппозиционер, что-то говорит, пусть это на его совести остается, но оппозиционером он никогда не был и не будет. Да, однозначно я бы назвал его оппозиционером. Оппозиционер – это же не какой-то там, как на голове, как там, нимфа, да, это у человека, что святой человек. Нет, оппозиционер, у которого своя точка зрения. У Храпунова, да, есть своя точка зрения. Она отлична от точки зрения Назарбаева, где-то она отлична от точки зрения нынешнего Тухаева. И он ее говорит. Если бы он не был бы оппозиционером, то я не думаю, что уже сколько лет, 17, да, там его никак оттуда вытащить не могут из Швейцарии. Так или иначе, Виктор Храпунов начал называть себя оппозиционером после того, как он эмигрировал. Вот в этой связи у меня такой вопрос. В чем заключается этот феномен? То есть почему люди, которые когда-то были при власти, эмигрировали в другую страну и начали называть себя оппозиционерами и начали играть в политику, может быть, продолжать играть в политику. Чего им не хватает там? Вот, если же вернуться к Храпунову, то я скажу вам, для меня феномен Храпунова в чем? Что человек, он не казах, он русский, но этот человек мечтает вернуться в Казахстан. Я ни разу нигде не заметил, что он равнодушен к Казахстану, что он спокойно живет в другой стране, не будучи казахом, он все равно, он болеет за Казахстан, он хочет приехать в Казахстан, я так думаю, он и похоронен, хочет быть в Казахстане у себя на родине. И будучи не казахом, будучи русским, он гораздо очень сильнее, больше патриот, чем многие казахи, которые сегодня находятся здесь у власти. Он корнями врос в казахскую землю, и жена у него казашка, кстати говоря. Поэтому его просто заставили стать оппозиционером, его просто вынудили. Вот. И вы знаете, я думаю, что у него это неплохо получается. Он раскрыл много преступных схем Назарбаева и его семьи окружения. Понятно, что в Казахстане об этом он говорить не мог. Его тот же вечер его сразу бы просто ликвидировали. Я думаю, что сейчас было бы даже очень полезно Храпунова пересмотреть все его дела по его приговорам. И было бы очень полезно, несмотря на его преклонный возраст, хотя он очень бодренько выглядит, очень бодро выглядит, пригласить Казахстан, и он бы помог бы вернуть и расследовать сотни коррупционных схем и преступлений, которые были совершены Назарбаевым и его компанией назарбаевской. Здесь, в Казахстане, их так и не привлекли к ответственности за все их деяния, потому что они перебрались за границу. Вот скажите, а какова вероятность того, что вот за границей их могут, скажем, поднять дела прошлого и вот привлечь к какой-то ответственности за то, что они совершили в Казахстане? Вы знаете, за границей, наверное, какие-то будут дела, но им до Храпунова так по барабану, да? Нашим Храпунов тоже отчасти по барабану, да? Новые власти и старые то же самое. Украл таких, как он, сотнями миллионов долларов в Казахстане человек 100, да?
Наверное, да? Вот, поэтому что за этим Храпуновым бегать? Ну, не 100, хотя бы 50, да? Что за этим Храпуновым бегать? Да фиг с ним. Вот подход власти такой был. Пошумим, скажем, что он вор, сволочь, возбудим ему уголовные дела, чтобы он заткнулся. Идея была такая – заткнуть его. Если его выдадут, да, условно там, выдадут, он его сюда, здесь судить, так он все расскажет. Он скажет: извините, Акарда, извините, Назарбаев, вот такие суммы я вам передавал, да? И он-то, я думаю, не дурак, все это фиксировал где-то, какой-то черной своей книжке. Вот, все это есть у него, кому, где, что он давал, по чьему приказу, по чьим, так сказать, наставлениям. Ну, после того, как они сбежали из Казахстана, они нисколько не пострадали. Я имею в виду, они, наоборот, возможно, даже и прибавили в своих активах. То есть они в минусе как таковом не остались. Но какой урон семья Храпуновых нанесла Алматы, если говорить о масштабах? Но это сотни миллионов долларов, а по рыночной цене можно было, естественно, все это... Эти деньги могли пойти в бюджет. Так, сотни миллионов долларов. Это десятки школ, десятки больниц, десятки поликлиник, которых не хватает не только в Алматы, но и по Казахстану. У политика есть свой сайт, где он красочно расписывает все хорошее, что он сделал как аким и как министр. Периодически Храпунов дает интервью СМИ, где ругает Назарбаева и хвалит себя. Рад встрече с вами уже в новом 2025 году. Сегодня, в канун Нового года по старому стилю, хочется сказать вам, дорогие мои друзья, Курметте достар, кадрле отандастар. Жана жыл мен шын жүректен құттықтаймын. Жана жыл бақыт, шаттық, қуаныш, зор денсаулық, құт береке ақылсын. Как бы то ни было, Храпунов продолжает изображать из себя оппозиционера в изгнании. Он изредка дает интервью, комментирует события на родине, но возвращаться, похоже, не собирается. На берегу Женевского озера пока безопаснее. Это Айран, оставайтесь с нами, подписывайтесь, комментируйте и ставьте лайки. Здесь мы обсуждаем все самое важное. Напоминаю, что вы можете поддержать нашу редакцию с помощью Каспи QR на экране или по ссылкам на Patreon и Каспи в описании к видео. Благодарим тех, кто уже это делает. Это важно.